Наконец-то мы с батей открываем летний сезон 23 года. 3 дня выходных, сегодня суббота, время уже послеобеденное, где-то час-два примерно. До этого, до конца мая была отличная погода. После 1 июня резко похолодало, пошли дожди, и последнюю неделю очень холодно. Так у нас в планах было, конечно же, отправиться на Ресную речку, подняться на водомете, но испугались большой воды, обратного второго подъема и решили открыться по вычеде. Хотя на вычеде тоже еще вода большевата. Сейчас будем разгружать прицеп с батей. Лодка, мотор, печка, палатка, снасти. Ну и в принципе все в прицепе. Наконец-то открываем рыбалку. Очень поздно в этом году. Очень поздно. До этого все времени не было, выходные все были заняты. После того, как мы с батей в избу съездили, я больше практически-то мы в лесу и на реке не были. Вот так вот у нас все это выглядит. Все наши вещи. Потихоньку будем выгружаться. Берем самое необходимое, в итоге еле в лодку сами влезаем. Все, так-то вроде бы уложились. Все нормально. Вот, причалили. С батей тут нашли местечко. Когда поднимаемся, обычно с батей там палатку ставим. Но просто в этот раз мы хотим с батей порыбачить немножко на фидер посидеть. Вот так хотя бы вспомнить, а то уже несколько лет, наверное, на фидер не рыбачил. Вот. А тут вот место более-менее хорошее на фидер. Тут я знаю, что глубина где-то около 5 метров, ямка хорошая. И вот там, получается, течение выходит из-под берега. И, получается, бьет вот туда вот, на ту сторону. И здесь, получается, такой затяжочек. Вот столько у нас здесь карба с батей. Много вещей. Кресло. Все, никак не перестаю ему радоваться. Очень удобно, просто класс. Сейчас мы с батей порыбачим, потроллингуем, поджигуем. И я думаю, что просто положительные эмоции от него. Вот такой вот у меня новый рюкзак Герма. Давно такой уже хотел из ПВХ. Здесь у меня вещи, камеры, там, пауэрбанки, аккумуляторы, все, что нельзя намокнуть. Ну и там всякая мелочевка, запасная одежда. То есть, в принципе, этот рюкзак можно уронить в воду и ничего не будет. Сзади вот такие вот лямки. Здесь серебро жесткости сделано, мягкие подкладки, утяжка грудная. Ну, в принципе, классная вещь. Вот так вот. Так, ложки надо, да?
Ты где его нашел? Там еще есть. Еще один есть? Это нарвал аргумент тестом 42 грамма. Такое, можно сказать, для меня силовое удилище. Крупный груза на джиг, и я им еще троллингую. И второе удилище, это у нас Crazy Fish 28 грамм. Тоже джиговое удилище. Катушки обычные, китайские. То ли Юрич тоже готовится к рыбалке потихоньку. Готовит свое удилище. Да, вот глубина какая, 4. Коряк нету. Вот 3,8 пошло уже. Но течение не сильное, я бы не сказал бы прям. Вот 3,8, 3,9. 3,6. Да, течение сильное, да, смотри какое. Блин, ближе на рога там. А? К берегу, наверное, да. Коряги-то хорошие показывают. Так, ну что, друзья, у меня, как обычно, особо нового ничего не приобретал к этому сезону. Начнем, наверное, с классики. Вот так вот, наверное, начнем. Ну и груз, я думаю, что 32 грамма, наверное, по-любому надо будет попробовать. Не меньше. Это у нас резина формат. Вот этот конкретно дипломат в 100-м размере. Такая вот классика. Нравятся мне такие цвета, вот бело-синий и бело-красный. Сначала попробуем так. Место хорошее, хороший коряжничек. Ну и груз 32 грамма, это минимум. Меньше даже не стоит ставить. Да, это, конечно, ветрюган тут. Ну, 32 грамма хватает. Пробивает хорошо. Да, конечно, погодка. Не знаю. Ух ты, удар был. Вот это да. Нападение. Все, по-моему, резину сбило. Да, точно. Поклевка была. Хороший был ударчик. Блин, солнце прям в глаза светит, а? Да что такое? Опять? Опять, пап, смотришь, нет? Да. На вылете. Попался тут. По-моему, окунь крупный. Хороший. Это окунь, наверное, бьет, наверное. Скорее всего, на рода. Да, окунь бьет. Что, не удара было? Дык-дык-дык-дык. Да, слушай, смотри.
Горб какой. Ну вот. Точно окунь ведь бьют, а? Короче, надо поменьше поставить резину. Поменьше крючок. Вот и объявился хулиган. А я даже не вижу, куда падает, слушай. Да, удар был, блин. Не засек. Блин, ну что ты будешь делать, а? Не всекается и все. Крупно? Ага. Да, хороший окунек. О, какой горб, а! Ё-моё! Ух! Ну что, друзья, мы с батей обрыбились, поймали по-хорошему по одному окуню. Так сказать, на уху мы поймали. План минимум мы выполнили. Вот, стоим мы уже на второй точке. Вот я на первой точке поймал окушка, окуня хорошего. И батич на второй точке поймал. Он какие гребни задувает волнами. Вот сейчас пробую поймать щуку. Поставил резину покрупнее. Вот попробуем. И потом уже мы пройдем кренками, протроллингуем это все место, весь этот участок. Очень холодно на улице. Прям мы уже с батей одели уже куртки. Все равно неприятно. Фрикцион сразу проверь потом, как поставишь. Есть. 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 Наверное, окунь. Да, хороший окунь. О, какой! Вот это горб, друзья, вот это горб, а! Ну, как вам такой? Красавчик, блин. Окунь. Ну, уха сегодня добрая будет, а? Окунь-то какой, а, пап! Вот это окунь, а! Во какой! Ну, отличный окунь просто. Так. Поднял, да? Держись.
Красавчика. Красавчик. Да, хорошая куняра. Ветер не перестает. В общем, поймали мы 4 окуней, но окуня прям добрые такие. Один прям, грамм, наверное, 400, не меньше. Вот. Хорошая окуня, 4 штуки поймали. Пару штук сегодня сделаем ухи с батей. В принципе, на уху поймали, самое главное, так сказать, задача минимум выполнена. Погода, конечно, такая отвратительная. Ветер, северяк дует. Мы уже куртки все уже одели на себя. Друзья, очень часто встает вопрос для охотников и рыбаков, как быстро и хорошо очистить свою посуду и котелки от нагара и остатков от еды. Я продолжаю пользоваться чудо-очистителем. Это кислородный очиститель, который хорошо помогает при мойке посуды походной и котелков. После каждой рыбалки или охоты остаются вот такие следы от приготовления пищи. Ну и, конечно, никуда не деться от такого нагара от костра. И сегодня я также их буду чистить при помощи чудо-средства, чудо-очистителя. Очень хорошо очищает органические соединения, органическую грязь. Чуть похуже неорганические. Но я думаю, что мы попробуем при помощи его и накипь почистить. Загрязнение сильное, поэтому я прям побольше. Вот так вот. Все, пошла реакция. Вот такой вот результат работы чудо-очистителя. Я думаю, что если пройти еще второй раз, то остатки нагара все эти смоет. Ссылка в описании. Кому интересно, переходите, отмывайте свои котелки, свою посуду и походную одежду. Спасибо за внимание. Проверим сейчас, сыровато или не сыровато. Там батя сейчас дрова пилит. Вот, а я сейчас быстренько печку разложу. О, какой окунь. Просто отличный. Тут 2 штуки. И вот там батя чистит на уху. Чайки уже не могут, пап. Они уже ждут. Печка топится. Все хорошо. Сейчас батя почистит немножко рыбки. Пару окуней возьмем на уху. Вот, а пару засолим. И я сейчас тоже картошки почищу. И будем, друзья, за паре тушиться. Где навара? Это котелок наш. Котелок рыбу накинул что-то. Там около палатки.
таких два окуня, друзья. Даже в котелок не влазят, а? Не влазит. Я не могу, это жарко. Ох, ушица. Первая в этом году, в этом летнем сезоне. Ну как? Мировая. Мировая, да? Соли молочной, соль добавить. Маленько вылезешь. Ну, давай вон, сзади соль тебе подсоли немножко. Свежая рыбка на костре, палаточке. Ох, красота. Конечно. Уката в этом году. Зачет, да? Можно есть? Ну давай, за первую уху в этом году. Всем доброе утро. С батей только проснулись. Время у нас 5 утра. Отлично, просто выспались. Не стали ночью вставать рано-рано утром. Просто хорошо отдохнули. Легли, наверное, где-то часов 9 вечера спать. Вчера ухи поели, кстати, уха еще осталась. Сейчас ухи подогреем с батей, поедим, чай скипятим, кофе попьем. В общем, будем потихонечку расшевелиться, умываться. Погода, сами видите, какая. Солнце, но уже затягивает. Смотрите, вон там такие тучи идут. Вот, и уже ветер дует. Днем, конечно же, опять сегодня раздует. Такой хороший ветер по прогнозу. Такая вот база сделана. Здесь моя лежанка. О, как палатки тепло. Здесь у бати. Печку. Вчера вот так вот я вкопал. Засыпали с печкой, топилась, а потом уже ночью потухло. Ну, в принципе, в спальниках нормально было. Хорошо. Сейчас прям поставим сюда на печку горелку газовую и здесь все вскипятим. Ну, уху-то не съели чайки? Нет. Так это что, привязано, вырезано? Погрызем, погрызем так. Хлеб. Хлеб мы съели тут, да? Что, даже не помню. Тут нету. Ну все, осталось только попить чайку горячего. В принципе, с батей мы позавтракали. В принципе, мы готовы. Задувает сильный ветер такой. Холодно на улице, конечно. Но вариантов других нет. Будем пробовать. Ладно, сейчас ходим на вчерашней точке. Вниз по течению пройдем. И попробуем еще раз эти точки обловить.
друзья, такая волна сильнейшая в этом месте. Так что с батей будем пробовать троллинговать поначалу. Сегодня, слушай, ветер такой ощущение, куда еще сильнее, блин, стал. У нас первый проход неудачный с батей. Ветрюган, конечно, страшно вообще. Что, готов? Держись, Ок. Или пересядь, или держись. Сейчас просто волна тебя будет в спину бить. Самой вдоль берега пройтись. О, есть. Блин. Не удары были. Какое? Дно не цепляло, удары были. Что хорошее было, слушай. Было пару ударов, несколько. Но не засеклось. Блин, это ветер, а? Ох. Глубина 4,5 метра. Наверное, окунь или щучка небольшая. Ну да, в разные стороны. Ну очень мелко. Блин, хоть бы окунь был хороший такой. Не, слушай, окунь, да. Хороший окушок. О! Горб опять, а? Вот таких горбов бы я лучше, чем вместо щуки половил бы. Да, мне больше нравится. Ты смотри какой. Красавчик, а? Отлично просто. Так, ладно. Ты подтянулся, да? Да. Давай это. А? Сейчас немножко сплавимся. Чуть-чуть. Ну вот я вчера светло оторвал такой. Опять окунь. Да, окунь. Не крупный. О! Нормально что? Нормально пойдет, да. Ну-ка, крой-ка. Вот яма пошла та самая, 5 метров. Немножко сплавимся на асфальтик. Ага. Ничего себе. Ох ты, ничего себе там. Что такое-то? Ну, вот такая попалась щука. Камера выключилась, батарейка села, скорее всего. Попала за жабры, за глот, так что придется брать. Придется ее брать. О, закровила. Ну.
Вон, друзья, смотрите, черная смородина уже ягоды появились. Кстати, на даче тоже много. Зеленые. Особенно красной на даче очень много ягод действительно. В этом году много будут ягоды. Набрали с собой смородины черные на чай. Тоже дров много. Здесь вот. Тоже тебе какой-то базы, что ли, было? Опа. Ну, только-только видно, что вода упала буквально недавно еще. Вот такой, друзья, еще у меня появился мультитул. Тоже от Фитсервис. Вытаскивать крючки из пасти в самый раз. Ну, тут всякие отвертки, ножи есть. Вот нож, кстати, острый. Открывашки, отвертки, крестовые отвертки. Батя кого-то поймал. Батя кого-то поймал. Ветер, дождь, вообще погода, друзья, конечно, блин. Так резко-то ее не тащи ее. О, слушай, хорошая щука. Давай, Дмитрич. Ну как хорошая? Кило. И Бобби сработал. Крючка, Тоже верняковая. Килограммовая щучка. Есть. Ну все, пойдет в зачет. Ладно, потихонечку, друзья, немножко что-нибудь подловим. Пустые домой не поедем. 9 метров глубина, 10 метров, да. И просто рыбы кишит. Вот эти вот полоски маленькие. Белые рыбы, просто море. Все, пошло наверх, на ступеньку. Ага, щука. Да, щука небольшая. Щука небольшая. Ну-ка, давай, подсаков, приготовь. Может, возьмем ее? Тише. Опа. Она щука. Удобная. А? Давай. Что-то хорошее, пап, слушай. Не понял. Зацеп, что ли? Тянется, пап, тянется. Ничего не понимаю. Ну-ка, приготовил подсак, пап. Ничего не понимаю. Поймал такой. Монстр. Если поймал, это вообще какой-то монстр. Корягу, что ли? Может, корягу? Не стукает, да, не бьет. Не. За бочину. За бочину ее. Все понятно, короче. Все, сердце не выскочило, бля. Вот ты козявка-то маленькая. Целая? Да. Это отпустим. Да. Напугала, блин.
Фу. Адреналинчика хапнули. Так он вообще не идет. Как думал так-то, блин. Прибыли мы с батей в палатку. Время 9 часов. Замерзли, просто как пингвины, если честно. Вот это рыбалка у нас. Ух. Набрали смородины. Сейчас чай смородины как заварим. Сейчас шикарно просто будет. Свежая. Кстати, самый вкусный чай, когда с такими молодыми побегами. Вообще классно просто. Прям на плитке, наверное, на газовой. О, в палатке-то тепло, хорошо. Прям вообще тепло. Прям, наверное, на плитке на газовой. Чайник скипятим, потому что ветрюган такой, костер делать. Все это, конечно, долго будет.